Хочешь квартиру с ремонтом? Исполнено! Ты можешь купить квартиру с комплектацией ремонта Life. Светлые базовые тона оценят как любители классики, так и экспериментаторы. Ремонт в нейтральных тонах увеличивает пространство и создает ощущение простора, а на этапе покупки мебели снимает стресс, потому что доработать дизайн интерьера становится легко. Обои на флизелиновой основе готовы под покраску. Пластиковый плинтус выполнен в белом цвете. Межкомнатные двери белые. Фурнитура выполнена под серебро и устойчива к механическим воздействиям. Выводы под электрику уже готовы. В коридоре и санузле предусмотрены точечные светильники в современном дизайне. Если квартира, то прогресс.